Всем привет! Мы хотим немножко рассказать о гикхабе. Итак, Geekhub это программа, которая обучает талантливую молодежь практическим навыкам в сфере IT. GitHub уже проходит 5 лет, и вот к пятому году мы э, достигли очень хороших результатов. Мы обучили э, 1100 с чем-то студентов, из которых более 400 стали сертифицированными специалистами и нашли трудоустройство в компаниях города Черкас. Мы уже несколько лет сотрудничаем с ГИТАК. Мы просим их оформить для нас звук, свет и слайды и так далее. Что мне нравится в работе с ними, это, то, что когда мы в Варсилии хотим что-то сделать, обсудили программу, мы больше не нужны ничего переживать. Мы знаем, что к тому времени, когда мы придем уже в тот зал, где мы будем проводить, все уже будет на месте, все настроено, и нам ребята скажут, только куда где становиться и что делать. Это такой профессионализм, которого мы мало где видели, и мы на них надеемся на, всех наших, на все наши ивенты, вступления, выпуски сезона, и будем продолжать с вами работать однозначно. Да? Еще хотелось бы добавить то, что на самом деле ГИХА преследует очень а, большую цель, да, и имеет большое видение того, какими люди должны быть. Да? То есть, эти люди, которые должны а, не заботиться просто там о зарабатывании денег, да, а вкладывать в будущее, вкладывать в, в людей в их комьюнити и это то что преследует гигхаб то что мы видим iqtec также преследует потому что ребята которые соглашаются на очень э, хороших и удобных условиях сотрудничают с всячески поддерживать социальные инициативы это очень большой показатель социально э, направленного бизнеса и поэтому мы мы благодарны iqteku и поддерживаем их во всем что они делают спасибо ребята. спасибо